Привет, друзья! Итак, начался покос. Итак, 1 июля. Выехал я покосить. Начал с полей, потому что тут травка такая, так себе, жиденькая. Сегодня вообще обещали с 11 утра до 5 дождь. Но 11:30 дождя не началось. Небо было чисто, я поехал косить. Время уже 4 часа. И пока что вот с той стороны что какая-то тучка была, но она обошла стороной, уже вот это вот проходит. Не знаю сколько чего, но помаленьку, как говорится, хорошее начало, полдела откачало. И обещают сейчас 3 дня без дождей, а потом дожди. Соответственно, здесь и начал, где трава небольшая, 3 дня. Сегодня 4-й получается, вот сегодня, и дальше 3 дня без дождей. В любом случае хватит высохнуть. Сколько-нибудь, да напрессую, курочка по зернышку, как говорится. Все, приплыли, иду мимо, слышу, просто иду, трактор с утра не заводил. Слышу, что за звук такой? Вот оно. Ну, у меня есть камера, резина есть, и даже диск есть, надо забортовать и воткнуть. Все, я его забортовал вчера. Осталось поменять. ВДшкой набрызгал болты. Сегодня поменяю. Вроде хорошая резинка. Я ее брал у человека. Он там запчастями всякими занимается, как разборка у него. И он еще давно ее покупал. Она у него там в подвале где-то лежала. Вот. Жесткая такая. Тяжело бортуется довольно. И вроде как не вот это вот резина. Вот ее еще 2 лет нету. И она вон пошла уже вся трещинами. 1,5 года, по-моему, как я ее менял. Перебортовывал. То есть вообще на букву Г. Если честно. Раньше помню, смотришь, грунтозацепы уже почти в 0 стертые у резины, она вообще без трещин вся нормальная. Это вон уже пошла трещинками, хотя она практически новая. Надеюсь, это будет ходить. Залетел ко мне шершень, я его долбанул с перепугу по стеклу. Вот и все. Боюсь я этих шершней, а тут залетел здоровенный такой. У них у этих шершней жало такое, как коготь. Не дай бог ужалит. Ну и все, он залетел к стеклу, а я что-то, еду, как обычно, смотрю, и тут шершень такой у стекла. Ну я по стеклу как дал, и все, в общем. Вот такая вот травка у нас. Не везде, но есть места с такой травой. Вот выкашиваю всякие полянки такие. Вдоль вот этот лесок, это дренажный канал, там дальше другие выпасы, там большие площади, а здесь вот такие вот маленькие тоже все выкашиваю, потому что трава здесь хорошая, и жалко ее оставлять. После того года я где вижу траву, так все сразу налетаю отсюда вон туда вон пойду между этими деревьями. Вот это вот наша валюта, причем это восстанавливающийся ресурс. И это самое основное, это вообще в мире должно быть валютой, и это наше богатство, это вот трава. Основа, нижнее звено любой пищевой цепи это трава. И у нас с этой травы
Очень много. Вот на этом надо. Не на нефти, не на газе, не на там еще какой-нибудь херне непонятной. Вот это должно быть фундаментом нашего богатства. Потому что это можно конвертировать в любой продукт. То есть вот с травы любое травоядное, хищное, любое существо живое в основе питания, да, самая нижняя часть пищевой цепи, это вот трава. Ее надо использовать. Это моя боль, что у нас это все мимо кассы, что мы это вообще никак заморачиваемся непонятно на что, а это у нас пропадает каждый год. Оно вырастает и пропадает, вырастает и пропадает. Хотя это богатство, валюта. Вот это вот валюта. Так что я сейчас стригу валюту. Чего и вам желаю. Не заскочил в горку. Вот так вот аж раскорячился. Это уже задом откатывался. Вон закопался. Чуть-чуть, блин, не доехал. Почти уже заскочил и такая шляпа. Скидывать, видимо, буду лишнее. 3 рулона скинул, но один хрен, короче. Земля, песок, и она после дождей не просохла. Вон какие эти понарывы. Короче, не могу вытянуть. Буду еще 3 скидывать. Палец сломал. Вон, засунул там, нашел какой-то штырь у себя. Палец болтается. Ладно. Еще 3 выкину. Тросом вытащил. То есть то место, где уже нарыл, прокопал. Ну и вот сверху верхний ряд 6 рулонов выкинул. 14 осталось. Сейчас эти 6 рулонов буду уже куном опять таскать сюда. Здесь уже тоже склон, но не такой как бы крутой, как там. Вон там, короче. Оттуда все это дело достаю. Там этот покос у меня, дорога туда, конечно, веселая, а оттуда еще веселее. Вот. Вот прям на этом взгорке, и там такая крутой подъем. Там вон даже и рулонов не видно за подъемом, вон чуть сверху как бы маленько. Это рулоны валяются. Сейчас буду доставать. Вот она, палочка-выручалочка. Так, парни, подскажите, вон накрылся. Не могу, но не знаю, что конкретно, никогда с таким не сталкивался. Вон звук какой. Если... Это что, ремень, что ли? То есть вот я... Вот какой звук. Включаю, пропадает. Тут ничего не пойму. Это на включенном приводе. Включенный привод. Так. Сначала было, я включаю ВОМ, свист. Как будто здесь в шестеренках внизу в полу, под полом, в коробке. А сейчас наоборот. Я его выключаю, как будто свист включаю, тишина. Вот он у меня включен. Так. Ну а когда выключаю, там вообще, понятное дело, тишина, вот все. Ну, короче, ВОМ что-то накрылся, звук у него дикий, ну и, естественно, не крутит, привод не крутит.
кардан не крутит, косилка не работает. Все, закруглился, я поехал домой. Чуть-чуть не докосил. Ну как, чуть-чуть, часа полтора у меня еще было там работы. Не докосил, поехал быков поить и, соответственно, вот, скинул в Телеграм. Спросил ребят, сразу отозвались. Значит, Григорич спасибо, Лилия спасибо. Была мысль, что вилка выскочила. Вот у супруга у Лили такое случалось. И первая мысль была такая, там еще Григорьевич тоже подсказал. В общем, приехал и быстренько масло слил, полез смотреть, что, чего там внутри. Так, ну и что, вилка вон она стоит на месте. Никуда она не слетела. Так, вот эта шестеренка. Вот она, это привод я включил. И она вот такие вот совершает действия. Когда привод выключенный, она с таким же звуком, но проворачивается полностью. Сейчас привод включен, но она все равно вот так вот. Это стоит все мертво. А это вот так вот люфтит, если можно так сказать. То есть, ну, явно на зуб она проворачивается, а то и на два. На зуб, судя по всему. Сейчас я попробую переключить вот эту вот. Да. Короче, ничего не понятно. Переключил я. Эта шестерня вообще стала проворачиваться. Но опять же с каким-то звуком. Где-то что-то. Крути. В какую сторону? В любую. А сейчас можешь крутить? Нет. Так, а сейчас еще раз. Да. А в другую? А сейчас в одну или в другую? Не можешь никуда, да? Все, спасибо, солнышко. Это плохо или хорошо? Да, хрен знает, вроде хорошо. А вот сейчас он крутится. Подожди. Да. Крутится, да? И сейчас в другую сторону, то есть все нормально крутится, да? А куда ты крутишь, туда он крутится. Потому что я вижу по тени, как ты крутишь. Ага. Все понял, спасибо. Крутится он, крутится, но... Что за звук вот этот такой? Там как будто дикий какой-то люфт. Вал, Аня говорит, крутится, да? Я прокручиваю, но он... Короче, какая-то фигня. Судя по всему, накрылся привод вала отбора мощности. Привод я менял, когда я купил трактор. Привод тоже не работал, вал отбора мощности не работал. Я все разбирал полностью, раскидывал все полностью, отдельно откатывал там двигатель, сухой отсек, вот этот вот коробку и мост. Все смотрел, все перебирал. И привод менял полностью оба вала, там внешний и внутренний, которые в зацепление входят. Все менял, и когда я покупал, тогда уже мне говорили, что все китайское, то есть какого-то там нормального, скажем так, нету. Нормального в том смысле, что Китай все делает из порошковой металлургии, на эти запчасти все матерятся, но вот у нас почему-то другого ничего не поставляется. Белорусы, где ваши нормальные запчасти? Не знаю, может белорусские дороже, потому что значительно. В общем, у нас везут в Китай. Ну и, соответственно, я подозреваю, что где-то что-то сломалось именно непосредственно по там, механике, сломался зуб какой-то, и где-то сейчас все это проворачивает. Завожу трактор, то есть масло я обратно залил, все собрал, да, трактор завожу, включенный привод, выключенный вал отбора мощности, идет шум какой-то. Включаю вал отбора мощности, шум пропадает, вал начинает крутиться, естественно, это все холостую, то есть без нагрузки. Если будет нагрузка, я думаю, что также будет прокручиваться. То есть, когда вал отбора, привод включенный, вал не крутится, выключенный, да, то есть ремнями он зажат, и, соответственно, привод все равно крутится, но никуда дальше не выходит на вал. И вот он, видимо, проскакивает, прокручивается и идет шум. Когда я включаю вал отбора мощности, соответственно, он начинает прокручиваться, и этого шума нету, там этот сломанный зуб проскакивает. Но мне кажется так. В любом случае, короче, сейчас, чтобы разобраться, надо вскрывать. У меня это надо кун переставлять с 80-ки на 40-ку, чтобы снять кабину,
Ну и дальше все опять раскатывать. То есть это столько дел и времени. И сейчас покос, погода опять наладилась. Короче, вообще не вовремя это дело сломалось. Поэтому пока я трогать не буду сейчас. Косить буду на сороковке. Тут что есть второй трактор. А то меня тут периодически спрашивают, зачем тебе 2 трактора. Вот. Понятно теперь зачем. То есть сейчас втыкаю на второй трактор косилку и погнал косить дальше уже с сороковкой. А 80-ка останется на транспортировку, то есть на ней кун. И ей буду вывозить, соответственно, сено с полей. Ну, надеюсь, что сейчас главное откоситься. Остальное все пофиг. Сейчас хвост, гриву, эту технику, все с нее выжить. Просто сейчас доделать необходимое мне хотя бы минимальное количество сена. А дальше уже можно ставить в ремонт и потихоньку возиться, все, в общем, это дело перебирать. За 2 дня второй ломается. Офигеть, блин. Вон порошок сплошной. Капец, блин. Сутки отработал, где я его поставил. Июля. Позавчера еще было 34 градуса. Вчера тоже там что-то 30-шку. Сегодня вот так вот. Не знаю, как дальше косить будем. Поеду сейчас ворошить то, что накошено лежит. И под дождь попало ночной. Надо убрать. Обещают сейчас еще, по-моему, сегодня и завтра, послезавтра без дождей. Потом опять дожди. Вот так вот я поехал ворошить, температура плюс 14, там что-то 13-14 где-то между этим. Все, лето, все. Что-то, блин, у меня покос не задается. Че за хрень, блин. Только выехал, вот только вот прошел тут вот пятачок, до конца не прошел. Тут, блин, бревно. Я его зацепил маленько. И все, приплыли. Попытался веревкой как-то зафиксировать, но она совсем отвалилась. Все нахрен. Че, придется за 80-кой ехать с куном и тащить на куне. Еще и болт крепления куна обломился один. Надо их протянуть все. Видимо, где-то что-то как-то. Ну чё, грабли закинул, за телегой съездил, все, сейчас поеду починять. Такая работа, такое развлекалово у нас. Тут нет, что вот нормально взять и работать. Что-то в этом году у меня подряд все. Кто на что мне намекает, непонятно. Ну чё, нашел вот такую вот железяку у себя, как раз она на эту трубу обломанную садится. Все, обварил ее снаружи и немножко внутри там кое-где прихватил.
И как раз она садится, соответственно, на трубу. И должно быть нормально. Напоминаю про телеграм-канал Пермский помещик. Ссылка в закрепленном комментарии к этому видео и на главной странице YouTube канала. Заходите, подписывайтесь. Итак, там вот это вот у меня труба, как накладка. Все уварил, приварил. И сверху еще вот такую вот косынку лежала у меня в металлоломе. Все, теперь будет крепче, чем новая. Я не знаю, как это комментировать. Это вот кольцо, оно оказалось что-то... Говно какое-то. Короче, оно что-то не того. Блин.